Всем привет! Хочу поделиться рецептом медовой лепешки от кашля. Очень хорошо помогает. Самое главное, использовать ее никогда температуры у ребенка. Ну и себе тоже можно применять. То есть и детям, и взрослым подходит. Какие ингредиенты? Горчичный порошок, 2 столовые ложки. Две столовые ложки муки. Две столовые ложки барсучьего жира. У меня барсучий жир, если его нет в наличии, можно просто брать растительное масло. Но так как он у меня есть, я использую его, потому что он очень хорошо помогает. Как вовнутрь его применять во время кашля, так и снаружи обтираться. И вот в качестве лепешки. И мед, тоже 2 столовые ложки. Вот. И 2 столовые ложки воды. Это все перемешиваем и подогреваем на небольшом огне до теплого состояния. Я подогрела, оно стало такое жиденькое, однородное. Что дальше делаем? Берем целлофановый мешочек. У меня такие рулонные полотенчики, салфеточки. Кладем одну салфеточку и выливаем это все. Равномерно распределяем. И поверх кладем еще одно полотенчико. Можно немного погуще сделать, добавить еще немного муки. Обычно как-то у меня погуще получается. Все надо потрогать по состоянию, чтобы не сильно обжигающе было, чтобы ребенку кожу не сжечь. То есть теплое, чтобы было, но не горячее. Кладем на грудку, держим минут 15, а потом на спинку. Очень хорошо помогает от кашля, начинает все отходить, откашливаться 1-2 раза, в зависимости от состояния ребенка. Можно и 3-й раз сделать, но помогает очень хорошо. Еще хотела сказать про барсучий жир, если вот вы используете для этой лепешки медовой. Лучше подстелить старую пеленочку или простыночку, какую не жалко. Если какая-то футболочка на ребенке, если под футболку будете класть тоже, которую не жалко футболку, потому что барсучий жир очень плохо отстирывается, практически не отстирывается, остаются пятна. Такое вот предупреждение, чтобы не испортить вещи. Еще хотела сказать про то, что применять ее можно не один раз. То есть вы погрели, можно убрать, свернуть вот так вот в целлофановый мешочек, убрать в холодильник. Потом либо подогреть в микроволновке. Мы микроволновкой не пользуемся. Я грею на пару. У меня кастрюлька небольшая. Туда кладу, она подогрелась. И второй раз тоже можно ее же использовать, чтобы продукты не переводить, потому что, ну, в принципе, растительное масло не жалко, барсучий жир в этом году как-то дефицит, и его у меня уже немного. Поэтому применять, скорее всего, буду пару раз точно эту лепешку. Все, спасибо за просмотр. Лечите своих деток, сами не болейте.
Всем пока!